Вилли Токарева многие считают евреем, но он родился в 1934 году в семье кубанских казаков на хуторе Чернышов на Северном Кавказе. Отец будущей звезды был шофером, мама занималась домом и детьми. Мальчика назвали Виленом в честь Владимира Ильича Ленина. В 14 лет Вилен устроился кочегаром на торговое судно, побывал в Европе и даже Африке. После армии закончил музыкальное училище в Ленинграде. Он работал контрабасистом в лучших эстрадных оркестрах, пел в популярном ленинградском ресторане «Нева». После училища талантливый парень попал в оркестр Анатолия Крола. Потом работал в ансамблях Жана Тетляна и Бориса Рычкова, аккомпанировал даже Марку Бернесу. И в конце 60-х его взяли в ансамбль «Дружба», звездой которого была Эдита Пьеха. Она исполняла его песню «Дождь».